Вот наш каминчик в интерьере. Вот здесь дровница, колонны наши. Под камином лист металлический. Лучше брать металлический. У нас раньше был стеклянный. И он у нас разбился. Вот тут вот у нас для каминчика все приготовлено. Да. Наши инструменты. Коробки от яиц, это чтобы легче его разжигать было и не колоть лучины. Вот так он красиво горит и очень-очень хорошо греет. Вот можно было здесь трубу вверх сделать. Сделали в стену. Теперь мне кажется, что лучше было бы черную трубу вверх пустить. Мы его очень любим. Это игрушка моего мужа. Он только им и занимается. Вот у нас ручка. Ручка такая, да. Если мы хотим его открыть, открываем, подбрасываем, закрываем. Ручку снимаем, чтобы потом не ошпариться.